Всем привет! Добро пожаловать на канал Рациональные инвестиции. Меня зовут Артур. На данном канале я рассматриваю рациональное инвестирование в компании на долгосрочную перспективу. Спасибо за просмотр моего канала, поддержку и комментарии, которые вы оставляете. Мне очень приятно. В сегодняшнем ролике я разберу компанию сектора коммуникационных услуг, отрасль интерактивные средства массовой информации, компания Zillow. Оценим ее по финансовым показателям и определим для нее внутреннюю норму доходности, покупая компанию сейчас и удерживая ее в долгосрочной перспективе. Итак, если вы готовы сделать это вместе со мной, подпишитесь на мой канал, поставьте лайк этому видео и мы приступаем. Прежде чем мы начнем делать обзор, давайте определим для себя 5 ключевых показателей при оценке компании. Первое. У нее должен быть рост выручки. Второе. Мы смотрим на рост прибыли, она должна расти. Третье. У компании должен быть стабильный денежный поток. Четвертое. У компании должен быть низкий долг. И в заключении нам нужны акции по хорошей цене. Давайте применим все эти параметры к Zillow и посмотрим, насколько она является хорошей инвестицией в данный момент. Для начала давайте ознакомимся с компанией. Zillow – это американская компания на рынке онлайн-недвижимости, основанная в 2006 году двумя бывшими руководителями из Microsoft. Компания через свои веб-сайты и мобильные приложения предлагает набор инструментов для покупки и аренды недвижимости. Что касается рейтинга веб-сайтов по продаже недвижимости в США, то Zillow занимает первое место, существенно опережая своих конкурентов. Согласно исследованиям Национальной ассоциации риэлторов, в 2020 году 51% покупателей нашли свою недвижимость через интернет, 28% нашли через услуги риэлтора и 7% нашли через объявления. И с каждым годом процент покупателей недвижимости через интернет будет увеличиваться. Что касается посещения мобильных приложений и веб-сайтов Zillow, то в июле 2020 года было поставлено рекордное посещение пользователей Zillow в 245 миллионов. Численность США 332 миллиона человек, соответственно услугами Zillow пользуются порядка 70-80% населения США. Это потрясающий показатель. Касаемо распределения выручки по сегментам, то она выглядит следующим образом. Примерно 55% выручки занимает сегмент дома. Сюда входит покупка недвижимости, ремонт и последующая перепродажа. Далее примерно 40% выручки занимает сегмент IMT. Сюда входят мобильные приложения и онлайн-платформы, которые предоставляют комплекс услуг по поиску недвижимости для покупки и аренды, а также предоставление услуг агентов, юристов, ипотечных брокеров. Это наиболее развивающийся сегмент по доходу и прибыли, а также наиболее перспективный. И третий сегмент занимает примерно 5% доли выручки. Это сегмент ипотеки, который предоставляет клиентам Zillow получать ипотечное финансирование сделки по купле недвижимости. Что касается себестоимости выручки, то сегмент дома самый затратный. По итогу 9 месяцев 2021 года для того, чтобы получить 1 миллиард 715 миллионов долларов, компания затрачивает 1 миллиард 621 миллион долларов. То есть сегмент дома приносит примерно 5-6% выручки от себестоимости. То есть валовая маржинальность составляет порядка 5-6%, и это очень низкий показатель. Более того, данный сегмент убыточен и не приносит прибыли для компании. Сегмент IMT является наиболее прибыльным для компании. За 9 месяцев выручка от IMT составила 1 миллиард 450 миллионов долларов, а себестоимость составила всего лишь 104 миллиона. Это потрясающая себестоимость, то есть компания генерирует порядка 95% выручки IMT относительно ее себестоимости. И данный сегмент очень прибылен для компании. Что касается последнего сегмента, то это сегмент ипотеки. Он является для компании также весьма прибыльным, но не настолько, как IMT. Тем не менее, для генерации выручки в объеме 174 миллионов компания затрачивает 31 миллион, что составляет порядка 75% валовой маржинальности. Компания 2 ноября выпустила отчет за 9 месяцев, в котором представила новость об закрытии своего бизнеса сегмента дом. Компания объявила о своем плане свернуть Zillow Offers, сервис iBuying, в котором Zillow выступает в качестве основного покупателя и продавца домов. Мы определили, что непредсказуемость прогнозов цен на жилье намного превосходит наши ожидания, и продолжение масштабирования предложения Zillow приведет к слишком большой прибыльности и нестабильности баланса. Ожидается, что свертывание займет несколько кварталов и будет включать сокращение штата примерно на 25%. Финансовые результаты компании за третий квартал включают списание запасов на сумму около 300 миллионов долларов в сегменте дом.
В результате покупки домов в третьем квартале по более высоким ценам, чем текущие оценки компании в отношении будущих продажных цен. Компания также ожидает, что в четвертом квартале будут признаны дополнительные убытки от 240 до 265 миллионов долларов, в основном по домам, которые она планирует приобрести в четвертом квартале, то есть компания сокращает свой затратный и убыточный бизнес, который она не в силах прогнозировать, на перестройку уйдет несколько кварталов, и нужно быть готовым к тому, что выручка в последующих периодах снизится. Но в этом есть плюс, компания сконцентрируется на своем прибыльном сегменте, который генерирует положительный денежный поток и эффективен при низких капитальных затратах. Эту новость я воспринимаю скорее как положительной, но для компании потребуется значительное время, чтобы перестроиться. Мне кажется, что инвесторы распродают данную бумагу в свете неопределенности будущих финансовых потоков и как в конечном итоге эта перестройка отразится на деятельности компании. Информацию из отчета за 9 месяцев и годовом отчете компании я использовал при оценке справедливой стоимости акции, но об этом чуть позже. Давайте посмотрим на динамику роста финансовых показателей. Что касается выручки, то она растет и имеет восходящий тренд. Выручка 2011 года 66 миллионов долларов выросла до 3 миллиардов долларов в 2020 году, что составляет рост порядка 55% в год. EBITDA также растет, но этот показатель не так стабилен. Если рассматривать динамику с 2011 года, то EBITDA растет в среднем на 30% в год. Свободный денежный поток исторически снижается, но, как было упомянуто ранее, в ближайшие несколько кварталов будет ликвидировано подразделение, которое было затратным для компании, и ожидается, что во второй половине 2020 года компания сможет показать положительный свободный денежный поток. Количество акций, находящихся в свободном обращении, увеличивается, то есть компания продает свои акции в рынок, то есть является продавцом. Компания была вынуждена это делать, то есть привлекать дополнительные средства от выпуска новых акций, для того, чтобы быть на плаву, поддерживать рост финансовых потоков и не загонять себя в долговую яму. Чистая маржинальность в минусе по причине того, что компания работает без прибыли. Рентабельность активов собственного капитала и инвестиций также находится в минусе и исторически находится в минусе по той же причине, так как компания работает без чистой прибыли. По долговой нагрузке по итогам 2020 года она составила 38% к собственному капиталу. Активы у компании возрастают, как и обязательства. По итогу мы видим величину активов больше, чем обязательств. Акционерный капитал в последние 5 лет растет. По данному направлению также все в порядке. Что касается дивидендов, то компания их не выплачивает. Пока что компания проводит глобальную реструктуризацию, находится в убытках и ей не до выплаты дивидендов. По инсайдерской информации также нет покупок. Есть только продажи инсайдерами акций компаний. Если рассматривать компанию с позиции ростового потенциала за прошлый отрезок времени, а именно за последние 5 лет, то среднегодовая доходность составляет порядка 15%. С начала 2021 года акции снизились на 67% после бурного роста. Прошлые достигнутые показатели – это уже свершившиеся события. Нам важно понимать, является ли компания в настоящее время привлекательной для инвестиций, какую доходность мы получим при длительном горизонте инвестирования. Давайте попробуем определиться с этим вопросом. Для начала давайте ознакомимся с мнениями аналитиков. 6 аналитиков сделали свои прогнозы с общим мнением держать данную компанию. Средняя консенсус цена на будущий год, по мнению аналитиков, должна быть $110 за акцию, что выше текущих отметок на 67%. Мне кажется, что аналитики очень оптимистично настроены в отношении Zillow, или их прогноз не пересматривался после крайнего отчета, что мне кажется наиболее вероятным. Что касается прогноза аналитиков на будущий период по выручке и прибыли, то в этом отношении вы можете заметить, как выручка в 2021 году и в 2022 году составляет 6,6 миллиардов и 8,8 миллиардов долларов соответственно. Выручка в указанные года включает в себя сегмент дома, АМТ и ипотеку, то есть все три сегмента. А в 2023 году снижается на соизмеримый объем выручки дома, так как компания сокращает данный сегмент, как было упомянуто ранее. Затем выручка в 2023 году составляет 2,7 миллиарда долларов, то есть мы видим снижение данного показателя. А в 2024 году предполагается, что выручка вырастет на 11%. Касаемо прибыли, аналитики ожидают, что в 2021 году компания закроет с убытком, а в 2022 году ожидается положительная прибыль и далее в 2023 году ожидается кратное увеличение данного показателя. В данном плане я соглашусь с мнениями аналитиков и в своем прогнозе справедливой стоимости я закладываю примерно аналогичные показатели.
Исходя из достигнутых показателей по выручке и прибыли, а также прогнозов компании на будущий период, я сделал расчет по справедливой стоимости акции через 10 лет методом дисконтированного денежного потока и на основе показателя стоимости компании и EBITDA. При расчете стоимости акции на основе метода денежного потока я получил стоимость к 2030 году $103. При прогнозе 2021 года я ожидаю отрицательный денежный поток и далее я планирую его рост на 3%. Это консервативная стратегия. Мы пока не знаем, как будут развиваться события, и я думаю, что она исключила свой убыточный и затратный бизнес, оставив при этом высокодоходный сегмент AMT, выручка которого с 2018 выросла на 16% ежегодно. И поэтому я думаю, что им по силам дальше развивать это направление. Рост EBITDA я планировал исходя из выручки и той маржинальности бизнеса, которая была ранее, с учетом исключения сегмента дом. Как вы видите, рост EBITDA я уменьшал с каждым годом. Компания захватила уже львиную долю рынка недвижимости через интернет, и я думаю, ей с каждым годом будет тяжелее развиваться. Количество акций я увеличивал в среднем на 5% ежегодно. Предполагаю, что компания с появлением свободного денежного потока будет гасить свои долговые обязательства, направлять средства на развитие, и в таком объеме, как раньше, ей не потребуется выкупать свои акции, так как она ликвидировала свой убыточный бизнес, который необходимо было всегда поддерживать. Итак, на основе EBITDA я получил прогнозную стоимость в $94. Взяв по 50% от каждого параметра, я получил стоимость акций к 2030 году порядка $100. Теперь, друзья, давайте определим внутреннюю норму доходности. Внутренняя норма доходности – это коэффициент, показывающий минимально приемлемый уровень доходности в год при вложении в компанию на долгосрочную перспективу. То есть внутренняя норма доходности при цене акции в $66 на горизонте 10 лет будет составлять практически 9% в год, и это ниже доходности рынка. Сейчас ноябрь месяц, и компания после своего отчета уже снизилась на 24%. И рынок сейчас очень волатилен. По мере снижения стоимости акции появляется хорошая возможность получения двухзначной доходности. И сейчас с покупкой акций я бы не спешил, ведь это снижение еще может быть продолжено, никто не знает будущего. Как заявляет руководство компании, потребуется еще несколько кварталов, чтобы продать купленные дома, зафиксировать убыток, и с учетом данной неопределенности тяжело строить прогноз. Тем не менее, я попытался спрогнозировать справедливую стоимость. Сейчас компания сосредоточилась на своем основном бизнесе с высокой маржинальностью и действительно низкими капитальными затратами. Давайте, друзья, подведем итог по 5 ключевым показателям при оценке компании. Рост выручки, да, он есть, в среднем рост составляет практически 55% в год. Рост EBITDA, да, она увеличивается, за последние 10 лет в среднем практически на 35%. Свободный денежный поток, да, растет, в среднем на 45% в год. И мне нравится, как растет ее сегмент AMT, который генерирует выручку и прибыль, а также высокий денежный поток при минимальных капитальных затратах. Долг к собственному капиталу составляет 80%, также имеются свободные денежные средства, так что все в порядке. И справедливой стоимости акций нет. Считаю, что справедливая стоимость должна быть в районе $60. Но и в текущей стоимости компания смотрится привлекательно, торгуется примерно в справедливых значениях. И еще я хотел бы дополнить, если смотреть на график стоимости акции, то компания в настоящее время снижается на отчете и подходит к сильному уровню поддержки в районе $66, уровень которого она уже тестировала 2 раза, в 2018 и в 2020 году. И в 2020 году она пробила уровень сопротивления и стремительно выросла до $200 за акцию. И сейчас покупать компанию на таком сильном снижении не самая разумная идея. Как сильно продолжится снижение, мы не знаем, поэтому стоит наблюдать за компанией и не стоит спешить с покупкой. Итак, друзья, если вам было полезно это видео, ставьте лайк, пишите комментарии, держите ли вы ее в своем портфеле. Также напишите разбор, какой компании вы хотели бы видеть в моих следующих обзорах. А также не забывайте подписаться на мой канал, если вам понравилось это видео, мне будет очень приятно. Всем удачи, не забывайте о диверсификации своего портфеля, а мы продолжаем искать недооцененные компании. Всем пока!